այսպես <small> փոխանցում Шахтеры. Маленькая такая телекомпания, которая освещает каждый день жизнь этих ребят здесь. Большое вам спасибо от имени их. Большое спасибо за поддержку, за понимание, за помощь. Благословит вас Бог.

у нас 10 месяцев зарплаты нет. А люди, англичане, это вообще чужие люди здесь. А наши государство, правительство, не дает нам 10 месяцев зарплаты. Заработать честным трудом. А англичане проезжающие, посмотрели, что мы сидим здесь, больше месяцев на Восток, решили 19 дней, 20 и не можем получить эти деньги. Чому українці вибирають Приватбанк? У Приватбанку найвигідніші умови серед великих банків. Найбільший банк в Україні за всіма показниками. Отже, надійний. Приєднуйтесь до лідера. Розмістіть свої гроші в Приватбанк. Приватбанк ваша точка опори.

아니지 <laughs> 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 отстройство к нам. Сегодня, 4 часа, будем звонить до на шахты, нам обещают. Но дети будут, как вчера говорил. Проезжие не надо освободить. Для работы. Или они пока ждут, когда попадет, потом начнут работать. Или будем сидеть друг друга доказывать.

Деньги будут на книжках у нас. Вот так вот. Поэтому снимаем всю блокаду и роботнем. грустно расставаться, потому что мы вместе вели борьбу, вели борьбу за защиту, защиту интересов шахтеров. Решены часть вопросов, не все, которые хотелось бы нам порешать, но в то же время наш найден разумный компромисс в части Волгоградского региона. По другим регионам мы будем продолжать работать с правительством, будем пытаться решить вопросы. Но я также не исключаю усиление борьбы нашей и на высоте конкретно на улице.

Ми поздравляємо друг друга і всіх актеров западного Донбасу. Ми привітні всі. Чому українці вибирають Приватбанк? У Приватбанку найвигідніші умови серед великих банків. Найбільший банк в Україні за всіма показниками. Отже, надійний. Приєднуйтесь до лідера. Розмістіть свої гроші в Приватбанк. Приватбанк ваша точка опори.